Привет, ребята! Hello! Сегодня 12-й день, как я просыпаюсь в 5 утра. И я тут разговаривал с парнем, а он мне говорит, я просыпаюсь в 4 утра, а ложится в 9. Ну и выглядит он очень лучезарно, счастливо и молодо. Со школы привез. Так что до встречи. Выглядите лучезарно. Сам себя, кстати, чувствую вообще пободрее. Ну, искупался.